18 сентября, день HR-менеджера. Мы решили выйти на улицы города, чтобы задать вопрос, кто такой менеджер по персоналу. И вот что у нас получилось. <свистит> да, да. Здравствуйте. <свистит> Здравствуйте. Чем занимается менеджер по персоналу? Ну, <свистит> я думаю, они ищут <свистит> персонал. Вот. А больше ничего. А корпоративный кто занимается? Корпоративами? Наверное, менеджеры а, вот не знаю, даже. Ну, какие-то еще менеджеры. Тоже менеджер по персоналу, я этого не знала, на самом деле. Ну, на собеседование вам желалась ходить? Да, на собеседование ходила, общалась с менеджерами по персоналу. Ну и как вам? Если честно, мне очень нравятся эти люди, потому что они всегда э, знают, что сказать, не знаю, какой вопрос задать. И мне кажется, у них всегда есть ответ на любой вопрос. Это очень образованные люди. И перед ними стоит очень сложная задача, чтобы этот человек влился в коллектив, подобрать правильного человека. Не знаю, это должен быть талант, не просто профессия. Ну, по-русски говоря, это кадровик, ага. который занимается поиском. Ну, вообще, в зависимости от того, что понимать по словам HR, ага. то есть это human ну, research, да, если ты... он занимается поиском, это вот одна. Если ага. он занимается оформлением тех кадровиков, которые уже есть, то это другое. Если, а можно еще одно умное слово сказать, хедхантер. Угу. А Headhunter чем занимается? Ну, это, в принципе, то же самое, но только когда речь идет о поиске конкретных людей на конкретные должности. Менеджер по персоналу подбирает кадры для компании, сотрудников. Может собирать корпоративы, выбирать место так, для отдыха, например, компании. Ну, то есть всякие такие организационные моменты. Выбирает персонал на работу. Это человек, который находится в штате той или иной компании, занимается подбором персонала и, ну, если это возможно, то и его первичного обучения. Пожелать что-нибудь можете нам? Ну? Пожелать? Я могу пожелать развиваться в своем деле, становиться только лучше и относиться к своему делу. Как это сказать? В общем, не просто так. Я не могу так дубль два. В общем, я пожелаю всем менеджерам по персоналу быть такими же креативными и отзывчивыми, общительными людьми, чтобы люди тянулись к ним. Любые люди тянулись к ним. Молодцами, красавцами, -мо, ходите там, что за работой своей занимайтесь. Ну, я, конечно же, желаю им развивать свое чутье. Ну и счастье. Терпение вам, ребята. Я да. вам спокойствие, железную каску, невидимую на мозг. Профессиональных сотрудников, наверное. Ну и еще желательно свой профессиональный уровень постоянно поддерживать, потому что трудовое законодательство меняется часто и быстро, и чтобы в всякие неприятные ситуации по своей вине не попадать, надо это дело отслеживать. Чтобы косяки были, но не ваши. Персонала. Я могу пожелать им лишь одного, чтобы каждый менеджер по персоналу был профессионалом своего дела и, черт побери, не более как, наверное, 20 минут назад мне пришлось уволить двух девушек за неисполнение своих должностных обязанностей. Наверное, это только потому, что у меня нет менеджера-профессионала, пока я его обязан исполняю я. Поэтому я желаю им процветания, потому что эта профессия востребована. И она позволит зарабатывать, наращивать потенциал, профессионализм всем людям, которые работают в этой области.